Здравствуйте, на телеканале «Новый век» программа «Вызов 112», в студии Айдар Гумеров, и в ближайшие 10 минут вы увидите. Объезжая яму, заехал на автомобиль. Просто смешно и глупо, если честно. Курьезная авария на улице Зорге. Ловкость рук и мошенничество. Я не буду это давать, ничего не буду говорить. Как обманывают продавцов. Нетрудовые доходы. Подобным образом она незаконно получила от сотрудников еще 500 тысяч рублей. Уголовное дело в отношении бывшего директора детского дома передано в суд. Пытался объехать яму, не хотел провалиться в нее на машине и в итоге заехал на припаркованную рядом иномарку. Водитель «Лада» 99-й модели ехал медленно, говорит, около 30 км в час на внутренней дороге, параллельно закрытому на этом участке отрезку улицы Зорге. Volkswagen он видел, но случившееся стало неожиданностью. Как так произошло, спросил Дмитрий Аренин. Яму объезжал и не рассчитал расстояние, зацепил он. Зацепил, наехал. Рассказывая о причинах такого необычного происшествия, вероятный виновник аварии отметил, что ехал по разбитой дороге, не превышая скорости. Заехав на прилегающую территорию и объезжая очередную яму, наехал на припаркованный автомобиль. Да, оттуда ехал, тут, считай, яму решил объехать. Тут не рассчитал, считай, расстояние, он там еще колесо, видать, вывернут у него было. Прям бампером наехал туда. В результате «Лада» буквально повисла на колесе другого автомобиля. Сам удар был не сильный, водитель не пострадал. Такая авария даже не расстроила, а наоборот рассмешила хозяина отечественной автомашины. Просто смешно и глупо, если честно. Наезд. Скрываться и тем более отрицать свою вину мужчина не стал. Прибывшим на место автоинспектором осталось лишь оформить протоколы. Дмитрий Аренин, Айрат Назипов, Константин Бушуев, «Вызов 112». По принципу домино столкнулись 3 автомобиля минувшим вечером на улице Челюскина. Водитель Kia был в этой цепочке первым. Он и рассказал, что остановился, чтобы пропустить пешехода. Водитель китайской иномарки «Бит», ехавший следом, не успел затормозить. Этого не успел сделать владелец «Лады» 10-й модели, что был замыкающим. В результате сильные повреждения получили все 3 автомобиля. Подозрительный пакет на территории торгового центра. Такое сообщение поступило внутренней службе безопасности комплекса. Его сотрудники незамедлительно вызвали спасателей. Прибывшие на место сотрудники МЧС проверили каждый угол зала. Но предмета, что взволновал общественность, уже не нашли. Пакет забыл, скорее всего, один из покупателей магазина, предположили продавцы. Ловкость рук и одно мошенничество. В Казани задержали 2 жительниц ближнего зарубежья. Они подозреваются в обмане продавцов 3 магазинов в общей сложности на 12 тысяч рублей. Обманывали прямо в магазинах, не отходя от кассы. Лина Зинатульевна узнала, каким образом. Я не буду это давать, ничего не буду говорить. Рассказать о технологии обмана 37-летняя задержанная так и не решилась. А вот вторая подозреваемая, ее 29-летняя напарница, напротив, в подробностях рассказала сотрудникам полиции о махинациях. Она созналась, женщины заходили в магазин под видом обычных покупателей. Выбирали товар, неважно что, за покупку уже расплачивались 5000-ной купюрой. А как только получали сдачу, говорили, что передумали, что нужна другая вещь. Потом, окончательно запутав продавца, от покупки отказывались, при этом просили вернуть им 5000-ную купюру. И уходили, забрав и свои деньги, и ранее выданную им сдачу. Сигареты покупали, и сдачу сдали нам, 4000 забрали, и 5000 наши обратно забрали. Таким образом, женщинам удалось обмануть продавцов 3 торговых точек в общей сложности на 12 тысяч рублей. Обманутые кассиры обратились в полицию практически одновременно. Задержать подозреваемых удалось по горячим следам. 2 гости из ближнего зарубежья в Казань, по их словам, приехали совсем недавно. 3 дня как приехали, и нас... А где остановились? Нигде не остановились. Мы посуточно сняли квартиру, одну ночь переночевали, и на другой день сразу нас поймали. Задержали 2 женщин в московском районе города. Одна из них ранее уже привлекалась к уголовной ответственности за совершение имущественных преступлений. Отрицать свою причастность к преступлению не стали. В настоящее время по решению суда они заключены под стражу. По данному факту возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного статьей 159 Уголовного кодекса Российской Федерации «Мошенничество». Данная статья предусматривает наказание вплоть до 5 лет лишения свободы. Лина Зинатульевна, Динар Камалова, «Вызов 112». Поиски пропавшего в Буинском районе подростка возобновлены. Сегодня сотрудники спасательной службы вместе с водолазами обследуют участок реки и береговой линии вблизи села Черкибекреево. Напомним, 14-летний подросток ушел в середине марта этого года из дома в Буинске в направлении села Черки-Кощакова. До сих пор домой он так и не вернулся. Всего спасателям за 9 дней удалось обследовать в общей сумме 33 километра водной и береговой линии. 24 марта поисковые работы на водной акватории реки Свияга были приостановлены из-за частичного ледового
ледохода на реке. 3 дня назад работы были возобновлены, но пока поиски не дали результатов. Минувшим вечером в поселке Царицыно в частном доме нашли повешенным 16-летнего подростка. Тело девятиклассника находилось на 2-м этаже дома. По предварительным данным, он скончался за несколько часов до этого. Сейчас по данному факту идет доследственная проверка, выясняются подробности происшествия. Следственный комитет просит помощи в розыске мужчины, подозреваемого в убийстве. Днем 16 февраля возле дома 2А на улице Учительская в Казани неизвестный нанес несколько ударов ножом 60-летнему мужчине. От полученных травм потерпевший скончался в карете скорой помощи. Удалось составить фоторобот подозреваемого. В ходе предварительного расследования установлено, что потерпевший работал приемщиком металла. В момент совершения нападения мужчина находился в будке. Сейчас следователи назначили ряд необходимых экспертиз. Они просят всех, кто обладает какой-либо информацией о данном происшествии, обращаться по номеру, указанному на экране, или по телефону 02. 2 человека погибли на пожаре сегодня около 4 часов дня в частном жилом доме на улице Ягодная в поселке Нагорный. На момент прибытия пожарных огонь уже успел охватить часть здания. После того, как спасатели ликвидировали возгорание, при разборе завалов были обнаружены тела 2 погибших людей. Экспертам удалось установить, что один из них мужчина, а вот пол и возраст 2-го погибшего устанавливаются. На месте работали дознаватели. Причины пожара выясняются. Почти за 4 года присвоила больше 2 миллионов рублей. В суд передано уголовное дело в отношении 50-летней женщины, бывшего директора Елабужского детского дома. Полицейские установили, что она в корыстных целях активно пользовалась служебным положением. Динара Камалова узнала версию следователей о нетрудовых доходах. Ее задержали в сентябре минувшего года по подозрению в мошенничестве, злоупотреблении должностными полномочиями и растрате. Сотрудники отдела экономической безопасности и противодействия коррупции по Елабужскому району установили: 50-летняя женщина, директор Елабужского детского дома, без малого 4 года различными способами присваивала деньги. Полицейские установили, что в декабре 2012 года обвиняемая издала приказ о премировании сотрудников детского дома по итогам года. При этом она незаконно многократно завысила некоторым сотрудникам размер начисленных премий. После чего обвиняемая дала им указание передать ей часть полученных премий, в результате чего она завладела 188 тысячами рублей. Подобным образом она незаконно получила от сотрудников еще 500 тысяч рублей. Полицейские также установили, что обвиняемая устроила педагога-психолога на полставки на должность воспитателя, зная, что исполнять эти обязанности женщина не будет. Полученные деньги она также передавала директору детского дома. В общей сложности с февраля 2015 года по октябрь 2016 получилось почти 140 тысяч рублей. Кроме того, полицейские установили, что злоумышленница предоставила в одно из республиканских ведомств заведомо подложенные акты приема и передачи услуг по подготовке лиц, желающих принять на воспитание в свою семью ребенка, оставшегося без попечения родителей. В результате на расчетные счета социального педагога и педагога-психолога, работавших в детском доме, перечислены предусмотренные законом бюджетные денежные средства, которые впоследствии переданы ими директору детского дома. Никакой подготовки, уверены полицейские, на самом деле не было. И в карманы обвиняемой перекочевали 679 тысяч выделенных на это рублей. Установили полицейские еще ряд фактов присвоения. Например, директор обратилась к спонсорам с просьбой собрать деньги на поездку детей на конкурс в Казань. В итоге никто никуда не поехал, а деньги были просто присвоены. Уголовное дело, возбужденное по 3 статьям: мошенничество, злоупотребление должностными полномочиями и присвоение и растрата, направлено для рассмотрения в суд. Динара Камалова, вызов 112. Это все, о чем мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщать нам по телефону 570 50 50. Если вы сняли происшествие, можете поделиться своими кадрами со всей республикой. Присылайте видео на нашу электронную почту и на мобильный телефон 8 98 69 112 112 или же в нашу группу ВКонтакте. В студии был Айдар Гумеров. До встречи. И не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.